Окей, будем начинать. Итак, привет всем, меня зовут Егор, я работаю дизайнером в HelloLab, UX/UI дизайнером, в основном по вебу, да, по веб-направлению. И сегодня я хотел бы рассказать такую, на самом-то деле, фундаментальную тему, да, для именно вот веба, для веб-дизайна. То есть силовые линии как инструмент акцента. То есть мы сегодня узнаем, почему это важно, какие бывают виды силовых линий, как их правильно применить. Я покажу на реальных примерах, да, там, покажу на наших шотах примеры тоже силовых линий, а также сделаю в прямом эфире небольшой дизайн по нескольким там направлениям, которые по сегодня я расскажу. Итак, начнем. Три причины, почему это важно. Их может быть, эти причины, да, много, но я выделил именно те тезисы, которые действительно из раза в раз повторяются. Итак, начнем. Первый. То есть, первая причина, почему это важно, с помощью силовых линий можно создать баланс, то есть создание баланса. То есть силовые линии помогают создавать баланс между контентом, что улучшает его восприятие. Вторая причина. Акцент на важном. То есть с помощью силовых линий можно выстроить акцент на важном. То есть благодаря именно работы с силовыми, да, линиями можно выставить определенную приоритетность, показать какие-то фишки продукта важные, да, то есть сделать именно на них акцент, на то, что сайт пытается продать, да, потенциальному пользователю, так скажем, показать, в чем, например, там, наша компания там, или какой-то продукт лучше всех, например, да? Окей. И третья причина — это скорость работы. То есть, освоив навык работы с силовыми, вы ускорите дизайн-процесс. Это настоящая аксиома, потому что я, так скажем, потратил время на это изучение, да, на то, как применять силовые линии, и действительно это в разы ускоряет процесс создания любой веб-странички, потому что ты создаешь определенные паттерны, да, в своем дизайне, которые ты потом просто придерживаешься на всех остальных страницах. Итак, какие бывают виды силовых линий? Первое. Да, центральная силовая. Центральная силовая линия — это очень распространенная силовая линия, да, которая помогает выделить именно этот, представим, что у нас вот в круг какой-то объект, да, именно помогает оттолкнуться от этого объекта, да, сделать его приоритетным в первую очередь и показать его важность. Дальше. Почему именно вот в каких случаях центральная силовая, так скажем, раскрывать себя, да? То есть в первую очередь это в раскрытии продукта, то есть создание на нем акцента, создание приоритетности, то есть показать, что все остальное не важно, главное, что в середине, и привлечение внимания. И сейчас мы разберем реальные сайты, в которых используется центральная композиция. И я покажу вот на примере, как это работает. Начнем. У нас есть такой сайт, как Apple. Все, я думаю, вы знаете этот сайт, и я думаю, вы часто его посещаете. Они умеют играть с, так скажем, с акцентностью, правильной акцентностью. Вот. И запомните, в центральной композиции, если вы хотите, например, у вас есть, например, какой-то заголовок, да, там он состоит из 3 там слов, да, и если вы хотите, чтобы этот заголовок запомнился, ставьте его в середину, как и здесь, да, мы можем заметить, что у нас на самом-то деле здесь дизайн максимально простой, по бокам ничего нету, но посередине написано AirPods Pro
и сами же наушники. То есть это как будто кричит нам, да, я думаю, вы чувствуете это настроение, что они вот кричат, они не боятся показать, что они крутые, что они лучшие наушники, что они хотят, чтобы про них все знали. Дальше, то есть мы скроллим, да, переходим на следующий блок, и обратно же центральная композиция. То есть, заметьте, ничего вокруг нету, но центральная композиция. И обратно же кричащий заголовок. То есть тот заголовок, который запоминается. То есть мы создаем приоритетность. Тут нету тонны текста, нету тонны каких-то картинок, а вот чисто, да, белому по черному, там адаптивне аудіо тепер звучить. Все, то есть мы это на подсознательном уровне запоминаем, потому что посередине, все, что находится посередине, для человека является самым приоритетным, так скажем, в момент, так скажем, его просмотра. Дальше. И там уже начинается уже комбинация остальных видов силовых, про которые я тоже дальше расскажу. К примеру, у нас вот обратно же силовая линия какая? То есть посередине. То есть вы можете заметить, что в основном именно вот, как бы в центральной силовой линии используется в основном очень короткий текст. Для того, чтобы достучаться именно, так скажем, до пользователя, да, и показать вот сам продукт. То есть мы не расписываем здесь тону текста. Да, мы можем заметить, что посередине находится там, я так понимаю, типа встречайте наш продукт, да, сам уже это вагонетка, я не знаю, и дальше мы спускаемся и получаем тезисы, да, тезисы, которые идут обратно же посередине. Это очень важно, то есть играть именно вот с центральной композицией, именно вот с центральной силовой линией, именно вот как в кричащих заголовках. Идем дальше. То есть у нас здесь тоже, в принципе, используется центральная композиция, но в разных карточках. Спускаемся ниже и обратно on the roll. То есть у нас основные тезисы написано коротко, четко и посередине. То есть это запоминается очень-очень хорошо. То есть, зная эти приемы, вы сможете подать информацию намного лучше. Так, поскроллим дальше еще. И уже начинаются другие силовые линии. Окей. Еще один пример. То есть тоже центральная композиция, в которой делается акцент на продукте. Окей. Также бывает, думаю, вы очень часто это видели, то есть почему, например, все продуктовые, ну ладно, 90% продуктовых сайтов используют именно вот центральную композицию с центральным, так скажем, чтобы там типа в центре был продукт, потому что они именно делают на нем акцент. Они делают акцент на своем продукте, они не боятся его показать, и они хотят, чтобы больше людей обратило на это внимание. То есть здесь обратно кричащий заголовок, да, то есть который запоминается, то есть ты прочитал, типа думай лучше с рефлектом, да, каким-то. То есть все, ты запоминаешь, что этот продукт, то есть доносить тезис намного проще, что этот продукт тебе помогает думать, там что-то, какие-то выполнять ежедневные задачи эффективнее, чем если бы у тебя его не было. Дальше. Так само, вот еще один пример. Да, то есть обратно же центральная композиция, да, центральный продукт, и обратно же типа новая эра отслеживания, я не знаю, какого-то ранга, да, например, может, какие-то, может, финансы, точно не могу сказать. И обратно же тут центральные композиции, и они повторяются, то есть, да, какие-то вот более мелкие элементы, они сделаны там по левой стороне выровнены. Но в основном для донесения хорошей, так скажем, информации четкой используется центральная композиция. Окей, вернемся. Следующий вид. Тут еще вот хочу доказать, почему центральная композиция, она самая естественная для человека. Смотрите, если мы вот в реальном мире возьмем яблоко, как вот здесь, да, посмотрим,
то яблоко, оно четкое. Но если вы боковым зрением посмотрите на остальные элементы вокруг вас, оно размыто, это называется боке. То есть сейчас посмотрите на свой стол, там, посмотрите, там, я не знаю, на клавиатуру. Если вы заметите, что как бы вы не повернули голову, но если ваш взгляд остается там на этом предмете, то этот предмет находится посередине ваших глаз, а все остальное размывается. То есть, зная, так скажем, человеческую природу, мы можем доносить информацию, да, важную какую-то информацию, которую вы хотите, с помощью центральной композиции. Да? Я думаю, что этот пример очень-очень, скажем, показательный. Что мы всегда, когда, там, например, разговариваем с человеком, мы смотрим ему, там, например, в глаза, то есть он все равно находится посередине, все остальные элементы вокруг него размыты, ну и так дальше. Отлично. Я думаю, с этим понятно. Следующий вид силовой линии, то есть силовая от линии контента. Это тоже очень распространено, так скажем, в сети, именно вот эта вот силовая линия. Это вообще еще пошло из книг, из журналов. Ну, вообще, то есть в основном из какой-то типографики. Итак, почему и где ее можно, в принципе, использовать, эту силовую линию? В первую очередь, это, так скажем, для объемного текста, для большого текста, да, то есть это именно силовая линия, которая поможет вам, да, я знаю, что зачастую клиенты приходят, и у них просто гора текста. И именно эта силовая, именно этот подход к, так скажем, построению контента поможет вам донести правильную информацию к пользователю, не нагружая его, так скажем, мозг сильно, то есть чтобы это ощущалось, да, вот естественно. Вот я перехожу ко второму пункту, то есть типа этот вид силовой линии для естественного восприятия контента. И третий пункт — это также для создания акцентности. Сейчас я перейду к примерам. Отличный пример. Это корпоративный сайт, довольно-таки с большим количеством текстовки. Да? Он, конечно, хорошо сделан, и тут как бы копи-текст, да, контент хорошо прописан, но все равно у него есть какой-то там частичка, скажем, объемного текста. И потому здесь дизайнеры знают, что человеку очень легко именно читать по правой стороне, именно тем людям, которые пишут слева направо. То есть, да, мы все в школе слева направо писали, в Европе слева направо пишут, в Америке слева направо пишут. Понятно, что там другие страны бывают пишут справа налево, но это совсем уже другая история. Сейчас мы говорим про, так скажем, про 90 или, может быть, меньше, я не знаю, может, про 70% целевой аудитории. Также хочу заметить, что мы, вообще человек, он правша. 90% людей, они правши. И нам свойственно именно считывать контент, который находится справа. Потому что для нас это паттерн, да, так скажем, с которым мы уже привыкли. Везде используется такая схема, да, например, мы вводим, например, машину по правой стороне, там, мы пишем правой рукой, очень зачастую и текстовка написана в правой части, потому этот подход для нас уже, так скажем, он же как паттерн, который помогает человеку, естественно, считывать также информацию. Вот, да, то есть этот паттерн, который создал человек. Итак, мы можем заметить, что здесь вот, значит, тут прям аж линией, так скажем, поддержана эта силовая. То есть вот начинается силовая линия, вот она самая основная. То есть здесь акцент, но также можем заметить, что есть второстепенный текст. Но с точки зрения визуала мы обращаем сюда, да, у нас взгляд, и мы понимаем, что этот текст приоритетный.
для нас. Дальше мы спускаемся, и мы можем заметить, что эта силовая линия поддерживается дальше. И наш взгляд остается там, где... Вот представим, что мой курсор — это взгляд, да, человек. И наш взгляд остается на одной линии. И тогда, какой бы ни был текст, он всегда будет на одной линии, и он будет отлично, так скажем, считываться, он будет отлично читаться человеком. Так, идем дальше. Скроллим. Обратно поддерживается силовая линия большого заголовка. Понятно, что уже здесь они немножко ее отпустили, чтобы, скажем, выровнять композицию. Дальше спускаемся обратно. Текст выровнен по правой стороне, по этой силовой. Окей. Спускаемся ниже, тоже по правой стороне. Здесь уже они добавили разнообразие. Ну, то есть здесь можно комбинировать, вам никто как бы не запрещает. Если мы перейдем, например, на страничку сейчас, вот Company, тут вообще очень клево сделано. Тоже, заметим, обратно силовая линия, да, то есть они уже заложили паттерн, то есть который они используют по всему сайту. То есть, как я и говорил, это ускоряет работу. То есть мы сделали на главной странице эти силовые линии, все, и мы придерживаемся их расположения уже на остальных страницах. Понятно, что можно для более интересной композиции там в некоторых блоках, там как CTA блок, немножко разнообразить, но в основном используется вот такая вот силовая. Например, как здесь, да, то есть здесь прям там 35 лет увеличено на весь экран, но body текст он идет по этой силовой. Обратно это силовая. И самое прикольное, что благодаря этой силовой они выстраивают акцент именно на том, что важно. То есть, да, они спускают, мы спускаемся ниже, и здесь карточки людей выровнены по этой силовой. И именно визуальный акцент падает именно на них. Не на текстовке Our Team, а именно на людях. Потому что нам свойственно смотреть именно в правую часть экрана. Так, окей. Ну, обратно же силовая линия, и там они даже уже разнообразили контент. Дальше. У нас вот есть такой интересный сайт. Сейчас я перезапущу. Окей. Очень клевый пример того, как можно внедрить силовую линию вообще во весь сайт. То есть здесь используется несколько силовых. Здесь как бы внедрен, так скажем, швейцарский дизайн. Я думаю, вы многое про это слышали. И здесь он как бы использован как за основу вообще всего сайта, да, всего дизайна. Итак, у нас пока начинается все из центральной композиции, но силовая начинает выстраиваться. То есть мы можем заметить, что здесь какая-то важная информация находится слева внизу. Здесь какая-то информация. Но как только мы спускаемся ниже, эта силовая усиливается и встает приоритетом. То есть мы в первую очередь смотрим сюда, да, спускаемся ниже, и весь контент важный находится именно по вот этой вот силовой. То есть я думаю, что этот пример очень понятен, что в любой контент, да, который есть на сайте, его можно выделить благодаря этой силовой. А второстепенный какой-то, да, то есть можно заметить, что вот здесь вот, даже если по текстовке почитать, что, например, какие дизайнеры работают, например, в этой студии, да, а это, например, кто им, например, помогает, но всю работу в основном делают они, потому на них и акцент идет силовой. Дальше. Тут они решили разнообразить, чтобы не было... Просто если так, как бы большой текст, и если оно будет повторяться, то немножко будет скучновато. Так они разнообразили. Плюс можно заметить, что здесь ничего нет, потому они сделали акцент. Тут окей. В целом, я думаю, понятно с этим. Следующий сайт очень прикольный тем, что он комбинирует эти два подхода на центральной силовой, да, и силовой от линии контента. То есть мы можем заметить, что в центре у нас находится кричащий заголовок. Это Building Digital Experiences. То есть, да, создание там какого-то
диджитал мира и так дальше. Они именно закрепляют это на пользователя, да, то есть чтобы пользователь сразу понял, да, чем занимается компания. Но дальше идет большой текст, и они его как бы выравнивают по силовым. То есть здесь используются две силовые линии, то есть если мы можем заметить, да, то есть первая вот тут идет, и вторая вспомогательная для основного текста и для боди текста. И дальше он поддерживается по всему сайту, то есть обратно повторяется. И обратно повторяется силовая линия, да, то есть именно центральная силовая линия. То есть показывается какая-то важная информация, ее в основном показывают посередине. Окей, давайте перейдем, посмотрим, что у них дальше. Ладно, силовая линия посередине, и начинается слева и справа. То есть обратно поддерживать слева и справа. Такая вот силовая. И я думаю, что это тоже хороший пример того, как все-таки делать акцент на каком-то контенте. Вот, например, да, посередине. То есть они, типа, там 6 причин, почему нужно выбрать Shopify, например, да, и они именно хотят сделать акцент на этом. То есть именно донести информацию, потому они его вставляют посередине, эти все карточки. Да, вот как игра с восприятием, да, с природой человека, как он воспринимает все. Не, например, то есть мы, например, когда смотрим сайт, мы неосознанно воспринимаем, но как дизайнеры мы должны понимать, как человек воспринимает, да, контент, как он его считывает, как он его читает, куда его глаза попадают в первую очередь. Это хороший пример того, что можно комбинировать эти два приема, то есть центральный силовой и силовой от, так скажем, линии контента. Окей. Также я хочу сейчас разобрать немножко шотики наши. Вообще, эти два вида силовых, я надеюсь, понятно рассказал, потому что довольно-таки большой объем информации, потому что я же говорю, это на самом деле несложная тема, но она объемная, фундаментальная, и иногда донести что-то очень сложно, потому что очень надо много рассказывать. Но это, на первый взгляд, кажется, что она сложная. Если вы там сделаете анализ, да, каких-то работ, каких-то сайтов, у вас сразу появится понимание, как это работает. Вот. Итак, почему я показал только два вида силовых линий? Их же может быть миллион. Но мы можем заметить, что 90% всех силовых линий это у нас центральная, да, и линия от контента. То есть даже можно обратить внимание на наши шоты, как они работают. То есть, да, у нас идет вот. Мы хотим... Это наш шот нашего продукта, да, который помогает находить ошибки в дизайне. И мы хотим именно донести информацию до пользователя быстрым и легким способом, чтобы не писать миллион текстовок а-ля там, вот он так там проверяет, там не проверяет и так дальше. Здесь написано, да, типа, держит взгляд там на вашем дизайне. Все. И тут срабатывает ассоциация, да, что за тобой кто-то приглядывает, как какой-то ментор. Все. И больше никакой текстовки. То есть мы делаем приоритет на вот такой вот фичер. Все. А дальше уже там какой-то будет бодитекст, который более подробно расскажет о этом продукте. Окей. Так само и здесь, да, то есть мы можем заметить, что в центре используются карточки, да, то есть они максимально акцентны, и благодаря своему расположению центральному мы сразу понимаем, о чем идет речь, и у нас не возникает никаких, скажем, вопросов, может быть, о чем вообще продукт. Дальше, здесь тоже кричащий заголовок, который сразу говорит, о чем продукт. Правильно? Да. И следующее, то есть мы сразу видим, что это какой-то пекарь, я не знаю, какой-то супершеф, который делает супервкусные булочки. И нам не нужно вчитываться в остальной контент. Мы сразу видим bake, там, bliss,
я не знаю, как правильно почитать. И мы сразу понимаем, о чем идет речь. То есть, да, во-первых, быстрое восприятие центральной композиции, которая легко доносит любую информацию пользователю. Следующий вид — это у нас силовая от контента. Мы можем заметить, что силовая от контента, она как бы чуть менее акцентная, нежели центральная композиция, потому что, скажем, линия от контента, она более стремится к балансу, да, к балансу вокруг всего контента. Да, тут есть множество там элементов, да, то есть такая вот интересная форма, там легкие, какие-то метрики, тут метрики, тут, но все равно мы в первую очередь смотрим и читаем основной текст, то есть, да, как бы это второстепенное все, что слева, да, что справа, но то, что находится по этой силовой линии, мы ощущаем как самым приоритетным, то есть мы считываем всю информацию. То есть для нас самое важное, что написано вот здесь. Да? Если бы там текст был написан вот тут, вот да, какой-то главный тезис, да, главный, так скажем, раскрытие продукта, то мы бы не поняли, да, о чем идет речь. Самое здесь, вот, да, здесь прикольная композиция в том, что они как бы играют между собой. То есть здесь и приоритетный текст, и приоритетные карточки, и в первую очередь мы читаем. Заметьте, все равно, да, хоть и карточки яркие, но в первую очередь мы читаем, что текст, который находится справа, потому что нам свойственно читать справа. Да, то есть, что находится в целом в правой части вообще глаз наш. Мы прочитали и потом переходим сюда. Также и здесь, и в принципе и здесь. Так, теперь мы дошли до самого интересного. Сейчас я в прямом эфире сделаю два дизайна по двум направлениям, да, используя центральную композицию, да, как основной элемент, да, как основной элемент подачи, и, скажем, силовая линия от, скажем, от контента. Начнем с центральной силовой. Я назвал это акцент на продукте. Итак, представим, что к нам пришел клиент, и он делает клевый друшляк. Да, извините, конечно, тема смешная немного, но просто хочу подать там не такой тривиальной подачи, так скажем, чтобы немножко это воспринялось более дружелюбно, потому что очень большое количество информации, и хотелось бы немножко донести чуть более помягче, да, это все, чтобы лучше запомнилось. Вот, у нас есть контент там, он там, знаете, сказал, вот, там лучший друшляк, что такое там, типа, но у нас, нету, типа, контента, вот, не знаю, напишите вы там через ChatGPT. Окей, мы записываем через ChatGPT, оптимизируем его, там, делаем wireframe и потихоньку собираем какую-то структуру, там, например, у нас в hero секции идет раскрытие главной фишки там продукта или задавание тона продукта или типа создание акцента на нем. Потом там следующая секция — это какие-то фишки, какие-то и там инновации, например, да. И третья секция — это, например, его преимущество над конкурентами, ну и так дальше. Вот. Как я сделал, в принципе, первый блок? То есть, посмотрев все рефы, да, там, изучив, ага, тут типа посередине, тут тоже интересные, да, какие-то вот фишка там посередине рассказывается, смотрим здесь, там, тут посередине, и мы, то есть, приходим к логическому такому, правильно сказать, к логическому, скажем, результату, что использование центральной композиции помогает лучше донести информацию. Переходим и делаем, да, то есть я, типа, у нас тут концепт. Итак, что у нас получается? Вот так вот, то есть, да, я использовал максимально центральную композицию, да, использовал именно раскрытие продукта, то есть, да, краще друшляк, там не бувало великий, но, наверное, тонкий, то есть это прям пародия на AirPods, да, то есть, если можем заметить, тут
тоже очень, очень схожие. И я именно даю, так скажем, пользователю понять, да, и, так скажем, он неосознанно запоминает, что это лучший друшляк. Все, другого не будет. Другого лучшего не будет. Все, это самый лучший. Так само и работает Apple. Потому все хотят Apple, да, все хотят наушники Apple, ноутбуки, там, айфоны, потому что они именно так и подают. Они не стесняются говорить о том, что это лучше. Вот, это кращий друшляк. Дальше. Вторая секция. Хотелось бы, да, рассказать про какие-то инновации, но хотелось бы рассказать коротко, без лишней текстовки, да, чтобы это запомнилось. Все, чтобы самая главная инновация в том, что здесь больше всего дырок. Вот и все. Это лучший друшляк, потому что лучше всего с него выходит вода, лучше всего можно макароны сварить и в него пересыпать. То есть, да, какая вот подача. Там мы пишем, я тут поменял заголовок, поставил на как бы subtitle, да, вот такой тег. А больше дырок, то самую инновацию я прям показал большим заголовком. И третий блок у нас идет какие-то переваги там. И как бы показывать посередине уже было бы скучно. Но все равно, раз мы взяли силовую линию посередине, так что нужно ее как бы дальше поддержать. Потому что я сделал? Я перенес, сделал основной текст большой посередине, там, переваги, и как бы это остается центральной композицией. Но эти все остальные элементы, которые там легкість у догляді, там эффективное выделение воды и так дальше, я их немножко раскидал, чтобы придать немножко такого хаоса, потому что она здесь все довольно-таки ровненько, чистенько, аккуратно посередине, но для того, чтобы придать вот такого, чтобы, скажем, не повторяться, но находиться в той же, так скажем, силовой линии, я использовал вот такую подачу. Вот. Дальше. И я хотел бы рассказать вот о том, что как работать с, так скажем, силовой линией от контента. У нас тоже есть, приходит к нам клиент, и у него корпоративный сайт, у него большое количество текста, ну это очень зачастую, да, он хочет побольше запихнуть текстовки, чтобы везде много текста, чтобы человек читал. Окей. Потому мы как бы знаем, да, что у нас тут большой текст, потому стоит внедрить именно силовую линию от контента. Потому что я сделал? Мы можем заметить, что здесь вот, я вот даже красными линиями, да, лайнами проставил, что основной заголовок уже задает силовую, от которой мы будем в дальнейшем отталкиваться. То есть, да, человек запоминает эту силовую, и его взгляд будет оставаться здесь. Но также я добавил остальные второстепенные какие-то текстовки, которые тоже, на самом деле, немало важны, не должны находиться на hero-секции. Там переходы, неважно, но они все равно как бы тоже играют свою роль в композиции, потому что все довольно-таки акцентно, да, то есть, например, хедер, да, и вот логотип тоже выстраивает силовую линию. Также акцентная кнопка, она тут начинается силовая, и тут как бы, да, то есть мы тоже обращаем на это внимание, потому и от нее можно выстроить силовую. Дальше. У нас есть, например, как обычно происходит, да, какой-то большие там заголовки, все, и начинается второй блок. Обычно это типа о компании или о том, чем они гордятся, или что они предоставляют. И все эти элементы, которые всю эту текстовку, ну не обращайте внимания, это рыба полнейшая, да, но просто показать, как это можно, скажем, взаимодействовать, да, как это можно использовать и так дальше. И мы дальше заголовок оставляем на этой же силовой линии. Но так как у нас добавилась еще одна, благодаря кнопке, мы можем фактически на ней, да, то есть она не супер попадает, тут из-за того, что врезается буква R, то есть если была бы вот так, например, то можно было произнести, мы можем слегка ее
подвинуть, но она все равно будет находиться визуально на том же уровне, на котором и находится вот эта вот силовая. То есть сейчас мозг взорвется, столько информации рассказал. То есть, да, вот мы можем заметить, вот у нас сюда взгляд попадает, еще плюс акцентный элемент, мы спускаемся, тут же находим этот заголовок, но также и для нас этот текст остается в приоритете, потому что он находится на этой силовой от кнопочки. Окей, дальше. У нас мы рассказали о компании, и дальше мы рассказываем о услугах. Да? Обычно это какие-то карточки, это когда какие-то тезисы, и, как всегда, большое количество текста. Поэтому я не стал изобретать велосипед и просто использовал эту силовую линию. То есть, как это работает? То есть мы можем заметить, что обратно же остается силовая линия на заголовке. Также эта силовая линия поддерживается текстом, а вот второстепенная силовая линия, которая идет от этой текстовки, поддерживает первую карточку. Да? И для того, чтобы не создавать вот такие типа скучные карточки, типа, мол, вот так все будет, ну, типа, это скучно, можно как бы с этой силовой линией поиграться, то есть расставить что-то по первой силовой, что-то по второй, что-то вообще вынести, да, как бы просто по сетке выровнять, как здесь сделал. И также очень клево работает, например, какие-то акцентные элементы вне силовой линии. Так как они акцентные, мы можем визуально заметить, что вот эти все, так скажем, негативное пространство, это дизайн-термин называется, мы их не замечаем. Мы замечаем в первую очередь этот акцентный элемент, и благодаря его акцентности он заполняет все это пространство. Фух, так, ребят, я надеюсь, вы там не уснули. Так, все, я все рассказал, в принципе. Еще хотел доказать, вот почему вот силовая линия от контента, она очень тоже, на самом деле, уже сформированный паттерн, потому что мы привыкли читать все по одной линии. То есть, да, вот мы все читали книжки, мы все учили в школе, мы привыкли читать все по одной линии. Поэтому, если вы хотите подать большой объем текста, используйте такой вот прием. Дальше. Есть ли вопросы? Вот. Отпишите, пожалуйста. Смотри, там от ти пишеш, якщо клієнт дає супер багато тексту, але це сайт для продукту якоїсь, варто підтримуватися. Смотри, я говорил ранее о том, что стоит комбинировать. Сейчас я, наверное, не показал, причем много текста. Да, у нас вот есть Apple, AirPods, да, у нас центральная композиция. Обратно центральная, но потом выстраивается силовая линия по контенту. Да, можем заметить, что большой объем текста, он пишется слева направо, не посередине, а слева направо. Спускаемся и обратно же, вот, начинается комбинация использования. Хотя заметьте, что сам кегель, вот такой вот текстовки, находится посередине, но выровнен все по левой стороне. Слева направо мы читаем. Вот, да, и там идем, и обратно же, да, какие-то вот основные, например, акцентные вещи, они используются там посередине, там, да, вот. Карточки. Вот. Самое и здесь вот, то есть посередине используется композиция, и уже какая-то комбинация идет. То есть обратно, заметьте, справа текст. Почему он не слева, а именно справа? Потому что это клевый сайт, и явно, что дизайнеры шарят за это все. Справа текст, потому что его легче всего читать. Справа текст, да, то есть он обратно идет по силовой линии. Мы спускаемся ниже, и начинается текстовка, как бы она находится посередине, но выровнена слева. Вот и все. То есть именно комбинация вот таких вот двух паттернов, так скажем. Я надеюсь, было полезно. Если что, пишите мне в Slack, я подскажу, расскажу. Всем хорошего рабочего дня. И
не пропадайте, всем здоровья. Давайте, делайте хорошо, плохо не делайте. Все, всем пока.